счастливые часов не наблюдают. Я счастлив вас видеть, поэтому часы я не буду наблюдать, я их просто сюда поставлю. А сюда я приглашаю творческую группу, как ее представили Олега Бондаря. На самом деле это литературная студия «Третий цех». И прошу занять места, господа. Аккуратно. Иди. Лучше в мире способа нету, чтобы публику измордовать. Пригласите на сцену поэтов и позвольте стихи им читать. Первая у нас виступає лауреат премії за внесок у розвиток української літератури поетеса Ольга Біда. Запахло смолисто, иголка, любимым и с детства знакомым. Какую красивую елку нам с сестрами ставили дома. Отец доставал с верхней полки 3 ящика ярких игрушек. Гирлянда мигала на елке, нарядно смотрелась снаружи. Росли на ветвях среди иголок печенье, орехи, конфеты. И в память упали надолго снежинки из тонких салфеток. Кто силою злою разрушил мой домик картонный на елке? Обрывки салфеточных кружев, любимого шара, осколки. Согласно Петрову указу, без елки праздника нет. Поставлю хрустальную вазу, простой новогодний букет, гирлянду повешу на шторы, пускай огоньками цветет. Без елки встречаю, который так быстро примчавшийся год. В этом году нам несказанно повезло. Мы с Ольгой Валерьевной выиграли конкурс литературный в издательском доме московском «Букиверий». И призом этого конкурса явилось такое вот уникальное издание, которое называется «Дуэт». Поэтому, с вашего позволения, я предоставлю Ольге Валерьевне еще прочесть из этой книги. Декорации к зимней сказке невесомый ложится снег. Будто в детстве моем раскраска расцветет земля по весне, а пока не замерзла, чтобы наметает зима сугробы, в землю кутая потеплее. В парке лавочки вдоль аллей на медведей больших похожи. Улыбающийся прохожий, сам весь белый, как снеговик, через парк идет напрямик по нетронутой белизне, а следы заметает снег. Лауреат фестиваля «Город дружбы» приглашает. Все остальные титулы я просто не говорю, потому что это будет весь вечер. Хозяйка портала «Харьков культурный» и вообще первая КВНщица Харькова, в смысле лучшая КВНщица Харькова, лучшая исполнительница блюзов и вообще. И вообще это Виктория Белоус. Валерия. И вообще Валерия Белоус. Вот давай с тобой устроим такой чудесный праздник, который за столетия черты в себя вобрал, обычаи в занятных народах самых разных, который бы нас с детства сегодня побратал. Невзгоды все отправим в год прошлый, как японцы, как итальянцы выбросим ненужное старье, одно себе оставим,
то потайное солнце, что до сих пор нам греет суровое житье. Мы будем любоваться бенгальскими огнями, под Самбо-де-Жанейро задорно танцевать и в новогоднее верить, что детство снова с нами. Пусть с нами нам докажем, что вновь пора летать. Пусть нас пронзит с тобою свет радужный и яркий, и тот смолистый запах, что елка издает, и ожидание страстное волшебного подарка, что Дед Мороз, как водится, припас под Новый год. Давай же убедимся, обычаем прекрасным еще совсем не поздно учиться у детей, и накрепко запомним, доверчивый есть праздник, который хоть на день в году братает всех людей. Давай! И опять он берется за свое. Да, я берусь за свое. Я берусь за наше. Я берусь за то, что лучшее есть в мире. А лучшее в мире детская поэтесса сайта «Стихослов», детская поэтесса клуба песенной поэзии имени Юрия Висборга. Ой, я вообще сегодня заговариваюсь. Юрия Висбора. Вот, а я специально, чтобы вы меня поправляли. Так вот, поправьте, если я не прав, что это не самая лучшая поэтесса, это Таня Гарк. И ее книга «Непоседы». Медвежье счастье. На пасеке солнечной, чудным деньком, медведь угощался янтарным плетком. Достанет из улика, ест под сосной, а главное, пчелки вокруг ни одной, а рядом малинник, да с ягодой спелой, и сладости горка на скатерти белой. Вот дождик пролился парным молоком, и так на душе у медведя легко и радостно так, ведь до самой весны он будет смотреть эти сладкие сны. Все вы знаете с детства сказку о Красной Шапочке. А у нас есть своя Лина Красношапка. В тишине ясной звезд сияние и млечном пути туман. Земля полна очарования, пришла кудесница зима. В алмазных чудо-ожерельях стоят березки, серебром украшены малышки ели и нежность инея кругом. Как будто дивы паутинки заткали разом целый лес. И водит хоровод снежинки, и слышен лишь мороза